Всем добрый день. Представляю вашему вниманию мини-машинку. Она именно как, действует как стиральная. Это стиральная машинка фактически, только она, понятно, что воду она не греет, это понятно. Для мелкой постирушки, скажем так. Загружаете в тазик, я просто показываю на миске, на эмалированной. Загружаете в тазик, заливаете воду, добавляете порошок, вещи. Для мелких, вот мелкой постирушки, ну, насколько там, увидите, насколько она крутит, как бы, насколько вам будет удобно, чтобы эти вещи крутились на самом деле. Вот. Мелкая постирушка, и вы как бы освобождены от стирки, скажем так. Полоскать, если захотите, вторую воду для полоскания сольете и точно так же. Вот. Единственное, что она, конечно, не выкручивает. Но для мелкой постирушки в какой-то такой день, когда вот не нужно именно загружать большую машинку, она подойдет. Показываю, вот как она работает. Видите, крутит. Она приклеивается очень хорошо. Вот, пожалуйста, крутит. Вещи ставите вокруг, она, соответственно, сбоку приклеиваете, как вам удобно, сбоку, с краю. Ну, крутит она очень хорошо, как видите. Ну, все. Что еще могу сказать? Работает нормально, работает вот от USB работает. К ней в наборе идет этот провод USB, а уже сама по себе, как называется, переходник. Переходник, блок уже, это ваш. То, что идет в наборе, вот машинка и провод USB. Все, рекомендую.